На столбе вижу, смотрю кнопками объявления, это такое с бумажки, с тетради. Вот. У кинопанораму требуется киномеханик. Я Миша говорю, может мне как-то устроиться в Киеве, э, буду киномехаником. Ну он говорит, да ты что, все, что, мол, как же ты это? Да я говорю, ну как-то это, ну хорошо, мол. І я так з временною пропискою попав сюда в кинотеатр. Вот. Меня приняли на работу киномехаником. Сначала мне было непривычно, потому что я такого оборудования никогда не видел. Вот. Большущие кинопроекторы, широкоформатные и звуковоспродящие устройства еще, которое осталось от... кинопанорамного. Вот. Это 5 мая я э, меня оформили на работу и до декабря месяца я киномехаником привыкал, а потом меня назначили уже сменным инженером. И так я остался работать и до сегодняшнего дня неизменно, никуда не покидая. Весь процесс интересный очень. Киномеханик это он живет это вот этим. Во-первых, его сам технический процесс вдохновляет, вот и очень э, ну, хорошо себя чувствуешь и так сказать когда э, в зале много зрителей тогда интересно вот демонстрировать и кинофильм так что интерес всегда есть на работу идешь знаешь что вот тебя ждет что-то такое интересное хорошее так настроение есть ну, кинематограф, ну, это ж, ну, трудно рассказать это. Если бы я, например, перешел на какую-то другую работу, то не мыслил бы без того, чтобы ну, посещать кино. Настолько влюблен в кино, что вот так.